Бабушка, я ухожу. Глеб погладила, Мази ходила, уроки сделала. А ну А оценки у тебя какие? По физике 9, по литературе 10, а по и не спрашивали. Ты мне вот что скажи. У тебя совсем нет свободного времени. Ты посмотри, вас разбор Библии, то субботняя школа, то хор, то молитва. Посмотри на девочек. Ну кто-нибудь бегает, как ты, в церковь? Нет, не бегает. Ну вот так бери пример с хороших девочек. Будь как все. Что ты как монашка Взялась за Библию читать и молиться. Посмотри, девочки, наряды накрасятся, как куколки, на дискотеку идут, с мальчиками гуляют. А ты что? Бабушка, они и пьют, и курят. Мне что, тоже пить прикажешь? Да чего же ты упрямая? Все, что ли, курят? Но есть и хорошие девочки. Мне с ними даже не интересно, с ними даже поговорить не о чем. Ну, конечно, у тебя одно на уме. Заладила каждую субботу в церковь. Но можно там на праздник сходить, ну не бегай же туда каждую субботу. Бабушка, да там так хорошо, вот следила бы лучше ты со мной. Я что, совсем не образованная? Мы в школе теорию, теорию Дарвина проходили. Да кто сейчас ее вообще всерьез воспринимает? Она противоречит второму началу термодинамики. Ну, я термодинамику в школе не изучала, но нас учили, что человек произошел от обезьяны, и вас, наверное, учат. Да, учит, Вот только вопрос, кто этому верит. Ну, ученые это лучше знают. Ученые могут заблуждаться. И кроме того, те, которые верили в теорию эволюции, не так уж и много и осталось. Вот смотри, у тебя есть клубок шерсти. Чтобы получился шар, тебе нужно выбрать узор, потратить время. Сам же он не может связаться. А по теории эволюции получается так, что все само собой образовалось. Правда ерунда? Ладно, давай не будем с тобой сейчас спорить, а то я на сбегку опоздаю. Ты же меня отпускаешь, правда? Не сердись, пожалуйста. Пока. Вот, говорила отцу, не надо брать ее было в освободную школу. Что сделали с ребенком? И попробуй ее не отпустить. Дома все помогает. Слушайся, что не попросишь, все сделаем. Учится? Хорошо. А как только начнешь про Бога говорить, сразу замыкается, слова от нее не добьешься, или вообще меня начинает сманивать. Ну, было когда-то, помню, и мы Рождество справляли. Ну и что? Напьются все, и все, вот и праздник. А она-то правду думает, что Христос родился. Наимная она такая. еще. шар сам с собой не свяжется. Это шар, а то ж человек, что она думает, и правду человек из земли сотворил. И кто ей такое в голову вбил? Меня бы не убедили. Ой, что мне нехорошо. Ой, ой. Зачем ты пришел? Не подходи. Я пришел за ней. Она не принадлежит тебе. Нет, она еще жива. А значит, у нее еще есть время спастись и принять Господа как своего спасителя. И ты это прекрасно знаешь. Ничего, я подожду. Я долго ждал. Я долго ходил за нею пока там. Ты отдашь ее мне. Господь не велит. Ей еще не время. Она должна быть спасена. Она не может быть спасена, она же атеистка. Да, она не верит в Бога, но за нее важна всегда сильная молитва. Девочка молится за нее, и не только девочка. Есть еще души в церкви, которые молятся за ее спасение. Они опоздали со своими молитвами. Бабуля почти уже готова. Неправда. Ей уже лучше. Она спит теперь. Господь послал ей сновидение. Я ей помогу, чтобы она больше никогда не проснулась. Пропусти меня. Нет, она не станет твоей добычей. Отойди. Именем Иисуса Христа. Доктор, где я? Что со мной? Это не доктор, а кто вы? Не бойся, у меня послал Господь. Ты пойдешь со мной. Встань. На перед репетицией хора. Скоро... Хотелось бы вместе с вами вспомнить о том событии, которое произошло 2000 лет тому назад, про которого мы будем с вами сегодня петь. К сожалению, мы точной даты не знаем этого события, но хотелось как-то вспомнить, не просто вспомнить, как-то по-особенному вспомнить об этом событии, которое должны мы помнить каждый день. августа повеление сделать перепись по всей земле. И пошли все записываться, каждый в свой город. Пошел также Иосиф из Галилеи, из города Назарета, в Иудею, в город Давидов, называемый Вифлеем, потому что он был из дома и рода Давидов. Записаться с Марией, обреченной ему женой, которая была беременна. Когда же они были там, Наступило время родителей, и родила сына своего первенца. и спеленала его, и положила его в ясли, потому что не было им места в гостинице. В гостинице. Торжество, торжество, ныне праздник Рождества. С неба ангелы взлетают, пастухам они вещают. да, спасение принес дорогой Иисус Христос. Стал им ангел Господень, и слава Господня отеяла их. И у страхом великим и сказал им ангел: Не бойтесь, я возвещаю вам великую радость, которая будет всем людям. Ибо ныне родился вам в городе Давидовом, Спаситель, который есть Христос Господь, и вот вам знак, вы найдете младенца в пеленах лежащего яслях. и внезапно явилась с Ангелом многочисленное воинство Небесное славящие Бога и взывающие слова вышли Богу и на земле мир человека благоволения. Когда ангелы отошли от них на небо, пастухи сказали друг другу, «Пойдем в и посмотрим, что тут случилось, о чем вас и нам Господь?» И поспешив, пришли и нашли Марию и Иосифа, и младенца, лежащего в Ясе. Увидев же, рассказали о том, что было возвещено им о а младенце Сем, И все, слышавшие, верили тому, что рассказали им пастухи. Тихо тиха, светят звезды ясно. Спали все, а пастухам ночью спать опасно. Сторожат не стада, зорко, осторожно. Знать великая беда в темноте возможно. Вдруг, сияя, как кристалл, Вещи на лугами, ангел Божий им предстал с чудными речами. Слышат повесть пастухи в страхе и смущении. Тот, рожден, кто за грехи, людям даст прощение. Поспешили в Вифлеем, радуясь сердечно. Бог послал спасенье всем, Он нас любит вечно. Когда же Иисус родился в Вифлееме, иудейского плотни царя Ирода? пришли в Иерусалим волхвы из востока и говорят, «Где родившийся царь иудейский, ибо мы видели звезду его на востоке, и пришли поклониться ему». Увидев же звезду, они возрадовались радостью весьма великую, войдя в дом, увидев младенца с Марией, матери его, и пав, поклонились ему, и открыв сокровища свои, принесли ему дары золота, ладан и смерть. В эту ночь земля была в волнении, блеск большой диковинной звезды ослепил друг горы и селения, города, пустыни и сады. А в пустыне наблюдали львицы, как дарами дивными полны, двигались бесшумно колесницы, важно шли верблюды и слоны. Впереди большого каравана, устремивший взоры, небосклон, три царя в затейливых тюрбанах ехали кому-то на поклон. А в пещере, где всю ночь не гасли факелы, мигая и чадя, там, где гнята увидали в яснах спящее прекрасное дитя. В эту ночь вся тварь была в волнении, птицы в полночном гре, возвещая всем благоволения наступление мира на земле. Ночью родился, самолет как Христос, Он радость великую людям принес. К Нему поклониться пришли пастухи, Подарки свои мудрецы принесли. Сегодня Иисус даю сердце, Я как пастырь, вечку, Он любит меня. Аминь. Вот видите, Господь пришел на эту землю, чтобы спасти весь мир. А ему даже места в гостинице не нашлось. Он родился в Гриву, был положен в Ясне. Давайте сейчас его прославим рождественским пением. Но прежде давайте помолимся, чтобы Господь помог нам не просто прославить его пением, а сделать это по-праздничному, сделать это радостно, сделать это достойно. Если у кого-то есть, есть какие-то просьбы, то можете сейчас сказать, и мы также о них вспомним в наших молитвах. Да. Я прошу молиться своей бабушке, чтобы было для работы покояния. Возможно, совсем не верит в Бога. Представляете, до сих пор кажется, что человек произошел для <свят> козеяны. <свят> <свят> Друзья мои, это не смешно, потому что старшее поколение было воспитано во время атеизма. Им говорили все время, что Бога не существует. И сейчас именно мы должны говорить им, что Бог есть. Он нас любит, он нас ждет. И давайте сейчас поднимемся и обратимся к Господу в молитву. Господь, мы обращаемся к Тебе в молитве. Просим тебя, Господь, чтобы Ты помог нам хорошо спеть, прославить Твое имя. Ты благослови Господи эту бабушку, чтобы она поверила тебе, чтобы она знала, что Ты ее любишь, что Ты ее ждешь, что ты существуешь что ты Бог всемогущий, который готов совершить большое чудо, готов совершить большое чудо.